Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Какие темы обсуждаешь? Да любую, какую -нибудь. собеседник предложит. Да ну предлагай. Ты откуда будешь? С Ну, о, слушай, жил когда-то возле Новосибир. В Абакане. Ну, это не возле Новосибирска, рядом. Ну, Далекова, рядом, возле 500 километров. Вот до Новосибирска. 555, по-моему, если не ошибаюсь. Ну и до Томска. 400. Все рядом. По, все ближайшее. По, в меркам, ну, уже, по меркам России это же недалеко. Ну, согласен. Что там в Новосибирске? Проблема с инфраструктурой города как-то решается или нет? Да все хорошо. Метро работает, все нормально. Один берег с другим хорошо контактирует. Нормально. Все здорово, классно. Понял. Сколько, кстати, веток уже построили? Ой, станции, станции. Честно не скажу. А строит вообще Прикрон. или нет? А? Строит ветки какие-то или нет? Одну открыли еще дополнительно. Давно? В том году. Это после распада Советского Союза, типа первая? Я не знаю, после Советского это первое, либо последнее, либо еще. Я просто говорю, что в том году было как-то много. Понятно, понятно. Ну, у меня большого вопросов нет. А, можно вопрос такой задать? А, в Украине построился какой-то завод по промышленности после развала Советского Союза, который построен был ну, всеобщими нациями. Там бурятами, таджиками, русскими, украинцами и прочими вещами по производству, там промышленности, энергосистемы, либо внутренней. Стоимости. Да, сейчас ну, я про... там... прочту сейчас я. Да. Так, так, давай. Сейчас секундочку. Только я тебе не буду читать все то, что построили за последние 30 лет. Пару назову да и все. Нет, ну в плане энергосистемы, давай просто например, скажи. Открыли ТЭЦ ядерную электростанцию, либо еще что-то сделали. Наверное нет. Ядерную. электростанцию? прям сразу. Сейчас ядерную электростанцию Украина не может построить, так как она отказалась от ядерного вооружения и любые, любые ядерные проекты на территории Украины заморожены. Слушай, Лебединский нафтомаслозавод был открыт. Так, что там у нас еще? Морской специализированный порт Никатара, это не то. Запорожский, атом... Запорожский автомобильный завод. Ривненская Серныкова. Слушай, как это Сернык на русском языке? Сейчас я переведу на русский, потому я не знаю, как, какой правильный. Ну конечно свой. не знаешь. Но русский язык, какого можно знать? Вот. Он же не международный язык, так? Э -э Ровенская спичечная фабрика открылась, вот эти предприятия. Так, что у нас здесь еще? Э Электропаркетный металлургийный завод из сил. Александровская газ открылась на территории Украины гидроэлектростанция. Что у нас здесь еще? Летим да. дальше. Так, еще один автомобильный завод Еврокар был открыт. Дальше. Да. А, а можешь мне, пожалуйста, сказать, на... Ну, от любого, на, назвал, на автомобильный автомобильного терминал, завода, промышленность? Брат, что... Ну, ты мне задал вопрос, что Украина построила, больше читать не буду. Да вот это, ну, мелочи какие-то, прям реально. Открыт второй энер... энергоблок Харковской Харьковской атомной электростанции вот есть также. То, что в Украине Ташвицкая ГЭС, Гидро... Не, не Гидро, как она правильно переводится. Давай да, Гидро построил Построила Россия, ну, сразу от вопросов снять, просто Крымский мост перекрывает все перечисленные Крымский тобой... Крымский мозг. Что построили, где люди могут работать? Крымский мозг конечно и да меня спросил не спросил а просто и говорю да, то, что, то что? что ты перечислил да в Киеве мост построили. построили который соединяет два берега в Запорожье построили в Днепре построили и то что построили мосты и что здесь Например, в Волгограде а? мост до сих пор не построили. Вот Уже 32 года после распада Советского Союза люди не могут поехать на остров, который относится к Кировскому району, где проживают люди. И все время они используют паром. Хотя 30-й год просят построить мост длительностью 1 километр, 800 метров точнее. Не построили для людей. Ну, в Крым, в Крым построили. В... Эту автомобильную дорогу федерального значения А320, если не ошибаюсь, или по-другому как она называется, Лена, является самой опасной автомобильной, э, федеральной дорогой во всем мире. Вот люди ежегодно погибают там от того, что замерзают. Вот. До сих пор не восстановили эту дорогу. Нет, проблемы есть в Смотри, Когда я тебе покажу. Дорога Лена. Смотри, ты сейчас увидишь красоту российского строительства за последние 30 лет. Смотри, эта дорога, между прочим, федерального значения. Это не какая-то дорога, знаешь, второстепенная. Парам-пам-пам. Дорога федерального значения. Не говорю, что вся дорога такая. Но очень большое количество участков этой дороги в таком виде. Потому что туда все время ездят... Товарищ так, я давай меня... просто ради интереса, ты зачитал мне то, У -у -у. что сделал непосредственно Украина, Украина и ее президенты на протяжении 30 лет. Президент... А, Президент... А, пишу. <пл> Россия, Россия, а, производство, производство <с cap> за 30 лет. Я не прочитал все, я тебе сказал, я назову тебе там пару. Ну ты мне людей. просто озвучил какие-то там... Что там? А ну, начинай, давай. Валберис построили там, наверное, да? Или что там? В, а, Валберис, не. Почему Валберис привлекает? Ну ладно, это не государство, это частная компания. Привлекает, привлекает очень много клиентов, является лидером на рынке российском и у них работают там десятки тысяч человек. Но это частная. Ты мне не называй частные, давай государственные. Какие предприятия государственные Россия построила? Ну, давай просто например, я объявил, угу. Раз, как развивалась промышленность в России за последние, там, ну, давай, как так, я, ну, первый, вообще. 30 лет, 30 за последние 30 лет. Не за последние два так, года. Э, так, а, к концу десятые годы, Ты -ты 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 -ты, начнем с промышленности. Угу. открылась. Северный поток 1, Северный поток 2, Трансгаз, Транснефть. Секундочку. Стоять! Северный поток 1 Северный поток 2 строила не Россия. <Impossible> <jego pense>, не, не нужно заниматься Все строилось. А кто ст Все строилось за счет инвесторов, которые, которые были привлечены со, стр со стран Европейского Союза, как куда и строился этот Северный поток. Не нужно заниматься Ты мне говори, какие предприятия? построила государство, предприятия, которые дают людям работу. Не частные, не северные потоки, не ни... Хорошо, давай я просто возьму тот город, в котором я проживаю. Ну, давай называй мне предприятие, которое построила Россия. Э, город назови сперва. Новосибирск. А, точно, давай. Новосибирск откроем. Слушай, должны там быть город миллионе, почему нет? Так, Новосибирск. Смотрим. Ну и называй мне предприятие, которое Россия построила. Сип-кабель. Еще раз повтори. Сип-кабель. Сип-кабель. Правильно я понимаю? Сип-кабель. Сип uh -huh. Сип-кабель Новосибирск. Еще посмотрим. Так, что это у нас такое сип-кабель? Посмотрим. Так, ой, куда я ушел? Так, Новосибирск когда открыли? Вот когда откроют, он, он не работает? Все работает? Вот, работает. Сибкабель, ну а посмотрим. Город Ижаевск, филиал в городе. Филиалы открыли. А когда... Новосибирский авиационный завод есть. Нет, а подожди, когда СИП-кабель был построен, не могу найти. Ну это, мне кажется, еще у моих родителей нас спрашивают, когда он открыт был. Это... Но да при чем да здесь Советский Союз? Слушай, я тебе могу тоже за, сейчас назвать, сколько было построено при Советском Союзе. Я тебя назвал те предприятия, которые государство Украина само, само построило. Они переименовали, возобновили. Ну ладно, не, возобновили тоже можно взять под внимание. Адрескорировали ну, так тогда. Новосибирский авиационный завод. Это построено было даже в моем. Понял, назови еще. Новосибирский, Новосибирский авиационный завод. Новосибирский. Авиация. Так, авиационный завод. Э, основан в 1936 году. Ой, сто лет назад, что ты мне рассказываешь? Еще и советская постройка, это что, на приколе или что? Что-то я не вижу здесь, чтобы так, Россия... Такой, ты говоришь, год, ты говоришь сам себе. Тысяч... Ты да, основ... дата основания его 1936 год. Ну, так и написано. Сушки там собирали, не знаю, сейчас собирают или нет. Так, смотри. 2 июля 1945 года завод имени Чкалова награжден орденом Ленина за образцовое и своевременное выполнение заданий правительства по производству самолетов истребителей в годы войны. Да не, ну слушай, это ты, ты говоришь там еще при тебе. Он... Не, я то, что... Знаю сам, то, что приезжал на общественном так транспорте. Он построился Союза. еще в Советском Союзе. Еще. Нет, э... Я спросил то, что есть, я не знаю. Я задаю вопрос: что построили? Россия, то есть государство, не частные предприниматели, именно построили для людей. Я не беру под внимание атомные станции, потому что это не для. Ну, типа, как бы для людей, потому что дается электричество. Но имеется в виду, чтобы люди там работали. Вот что Россия построила. Я знаю, много атомных станций построились. Это не отрицаю. Но что именно еще? Вот, Новосибирск твоем, давай возьму. По-любому что-то строили. Это... Детские сады, школы. Я, Муниципальный... Я тебе открою маленькую тайну. Государство в Советском Союзе строило, потому что не было возможности у частных предпринимателей, их даже не было, развиваться. Лишь после распада Советского Союза, то, что построил сам Советский Союз, то есть его государство, точнее люди, вот, все это начало разворовываться, потому что развалилась система, которая была взаимосвязана. И после распада Советского Союза начали появляться частные предприятия, которые построили, например, у вас, в Алберис у вас построили. Это не государство строило, а частные, предпри... частные, предприниматели. У нас, например, Новая Пошта, частные предприниматели. Вот, вследствие чего, ты не найдешь большущего количества разных предприятий, которые построило, построило именно государство, ни в России, ни в Украине. Строит лишь то, что выгодно государству. Ну, оно как-то как так есть. Но сейчас я могу утверждать, что ваше государство построило очень большое количество заводов по э, разработке военной, э, военной промышленности, ну, по разработке военных этих, э, там, военной техники. Вот. Это люди, и это строят. Но это людям ничего не дает. Это оружие, которое приводит к граждан Российской Ну, почему? Граждан, граждан Опять же, поспорю. Экологический центр допустим, где у меня лежала мама. Какой то построенный был ну, онкологический центр. Онкологический? Который был, центр в Новосибирске. Это когда я был маленький, он начал строиться. Это сто процентов. Ну, окей, я даже... не знаю, это что это строилось. Частными, как ты говоришь, инвесторами, либо это за счет государства. Но это было так. Так, смотрим, что здесь. Ну, все. Я вижу, что во время Советского Союза построили у нас детскую больницу ахмадит Она является одной из самых самых большущих детских больниц во всей Украине, по которой вы нанесли ракеты. Там построили несколько, как это правильно говорится, несколько зданий. Вот, а Украина уже при, при, при Украине украинская власть начала дальше развивать вот эту детскую больницу. В момент развития, типа, технологий. То есть, вот появилась какая-то возможность там людей спасать. Они дополнительно построили какой-то. Я просто. корпус. Дополнительно построили какой-то корпус, и там люди могут лечиться. Вот. Я могу сказать, что в Советском Союзе оно, оно было построено. При Украине продолжает существование и улучшается. Это факт. Ты просто. Я, я понимаю, что тебе по телевизоре рассказали, что в Украине за 30 лет ничего не построили и все разворовали. Эх, Я тебе нет, открою маленькую тайну. Заводы же не строятся. Как у нас в России, как у Где вас. Строятся. строятся и у вас, и у нас заводы. Строятся. Просто что у нас, если строить какой-то завод в, открытом, в открытой местности, и говорить, что там будут танки, Россия будет по нему все время... Потому что ну, Украина смотри, территориально маленькое компании. государство, а в России вы строите за тысячу полторы тысячи километров вот границы. Вот два случая было, лишь что наши дроны долетели. А, вот Смотри, уважаемый, я просто работаю в мирной сфере, я в торговле работаю, я бай. Ну грубо говоря, работаю на китайцев в компании Хайер. Ну, ну можешь загуглить, забери, забери Хай, просто. Это китайская Хайер. компания. Хай, да, китайский бренд, который производит бытовую технику. Ну, набери. То есть они, Хай постро... они построили у вас предприятие? Да, наверное, начали это там 4 так завода. Да, я понял, это они построили, это не Россия. Все верно, то есть они деньги вносят, но это же прибыль идет и государству. То есть сперва в Китае все свои Apple и прочие вещи сперва принесли туда, Китай развили. Теперь все, то же самое хотят сделать с Индией. И если перенесут все производства, допустим, страны в Украину, в Украину, вот сейчас бы все производство перенесли в Украину, вы были бы самой богатой страной в мире. А у нас дело заключается в том, что э, рынок очень конкурентно, конкурентный рынок. Вот, то есть, ну, типа, у нас есть свои большое количество разных предприятий, государственных и частных, где люди работают. Дополнительно есть также и те инвесторы, которые у нас построили эти предприятия. У ну, вас на рынке я просто работаю в бытовой технике 10 лет, я знаю то, что на территории Украины был завод электролюз. Электролюз. Это российский какой-то. Почему электрос? Это Швеция. Это бренд Швеция, который производит строимую технику непосредственно стиральные машинки и прочие вещи. Да, в Ивано-Франковске он открыт. Село Мекетенцы, улица Юности. Так он открыт. Он работает. А что ты мне задавал вопрос? Ты думал, что его закрыли или что? Нет, я просто говорю тебе то, что электролекс, часть техники, собирался на территории Украины. Так и собирается, я как вижу, он работает. Вот я вижу, стиральные машины стоят. Я просто на рынке, я не знаю. Возможно, и продаю. Ты какой бытовой технику пользуешься? Слушай, самсунговская у меня техника, бошовская. Ну, И вайерпул. Карет. Вайрпл еще есть. Вирпл Италия, Samsung Корея, Bosch это Германия. Да не, я тебе говорю Вайрпул. Верпул это Италия. Или Верпул. Верпул. Слушай, у нас люди, у вас рынок почему развит китайский? Потому что китайцы заезжают и полностью, ну, грубо говоря, забирают все земли под себя. Они вас... Знаешь, что такое есть понятие диверсификация? Это когда Вместо того, чтобы надеяться на одного игрока, ты заключаешь договор с большим количеством игроков. У вас в России вы зациклились на Китае, вследствие чего китайская продукция заменяет другую продукцию. То есть китайские автомобили у вас начали заменять автомобили европейские, американские, японские. Китайская продукция, китайские там стиральные машины и так далее, они также начинают э, занимать места того же самого Samsung и так далее. У вас проблема будет очень большущая из-за того, что вы играете на одного игрока. У нас этого не будет. То есть, ну типа, Украина также могла сделать и запустить полностью Китай. Сказать, так, развивайтесь. Но была бы очень большущая проблема. Ну вот прикинь, Китай э, начнет какую-то войну, против них введут санкции. И все, что у вас есть, разрушится. Потому что вы были зависимы от Китая. Это логика. Ну вот вопрос сразу тебе встречный. смотри. Против нас, э -э нашей страны, ну, в которой я проживаю, ввели санкции больше, чем, чем ИГИЛ, террористическая организация. Но ну, больше. Мы самая большая санкционная страна в мире. Ну, загугли. Так я. Не, я понял. Так я же тебе об этом и говорю. От вас ну, уехали. Почему? Почему у нас в магазине, вот допустим, я выпускаюсь спускаюсь, быстро, ярче пятерочка, то есть там, ну, ну то, что у нас в понял, России, я понял. А, и я могу купить все что угодно. Ну вот все, что ты перечислил, все. Так я, все, тебе отвечаю, я, тебе, я тебе отвечаю, в чем заключается проблема? Диверсификация должна быть. Вот у вас ее уже нету. Вы даже пытаетесь уйти от доллара и евро и заменить две валюты на одну юань. То есть, у вас будет проблема в тот момент, когда начнутся проблемы в Китае. Ты этого не понимаешь. Если начинается проблема в Америке, с долларом начинается проблема. Но Россия может понадеяться на евро. Или наоборот, если начинается проблема в Европейском Союзе и проблема с валютой Нет, так евро, это, не работает. это работает. Работает. У вас рынок, смотри, у вас рынок, думаю, у вас смотри. рынок. Смотри, рынок был раньше у вас разнообразный. Сейчас он у вас китайский. А, ты в курсе то, что 100-долларовые купюры, 100 долларовые купюры, которые печатались в Соединенные Штаты, 70% находился в России. И что? Потом доллар обвалился. Да нет, он не обвалился. А и никогда не обвалится. Ближайшие, наверное, мы с тобой не переживем, и даже наши дети с тобой не увидят. И только если, может быть, правнуки это увидят. А когда от этой бумажки откажется весь мир, потому что он не переживем ничем. Вообще ничем. Ни золота, ничем. Доллар Он... ⁇ это самая надежная валюта во всем мире. Именно эта валюта является частью всей всемирной экономики. И именно каждая страна сравнивает свою валюту с долларом. Ты... Что ты мне рассказываешь, что доллары ни к А ты финансист, я вижу. Ты говоришь, что китайцы к вам зашли и везде начали строить. Правильно они делают. Правда. Оно действительно является частью. Но ты забываешь о том, что уходит, уходят другие конкуренции. Китайцы зашли на рынок, установив минимальную цену на автомобили, а за последние полтора года подняли цену аж на 35%. Российская власть не может ничего сделать. Потому что на ты рынке... Потому Я что на слова. рынке а у вас будет. больше нету игроков. Именно это и грозит, что один... Один. Вот эта, одна компания, которая представляет себя на российском рынке, может сама себе решать, за какую цену вы будете покупать продукцию, потому Просто что у нее нет конкуренции. Ты вот ну, знаешь такое, что такое значит Петродоллар? Что? Что такое Петродоллар? Ты знаешь? Петра что? Петродоллар. Я тебя или не понимаю, или не знаю. Ну, доллар, знаешь что такое? Доллар. Зеленая бумажка. Ну, я понял. А петродоллар, ты знаешь что такое? Петродоллар? Забивай. Просто петродоллар забивай. А ну, рас рас пожалуйста, забей. Рас расскажи мне, что это такое. Забей. Блин. Даже говорить ничего не буду. Давай. Петро доллар. Все верно. Петродоллар. «Петродоллар», «нефтедоллары». Ну, теперь прочитай, в каком году, зачем, и кто это сделал, и почему поддерживается зеленая бумажка. Ну, просто прочитай, обоснуйся. Ты просто, я тебе задаю один вопрос, ты мне переводишь в другом. Я понял. Покупаем... Отвечаю тебе теперь по поводу вашей нефти, которую вы из-за того, что потеряли своих клиентов, Продаете по дисконту Индии, не получая той прибыли, которую вы получали. Ну, типа, я тебе, я тебе пытаюсь донести тот факт, что от вам ввели санкции, от вас отказались, и ваш рынок сейчас находится без конкуренции. Потому что один игрок Китай сам решает, а как мне ваш рынок будет наоборот. существовать. Скажи, пожалуйста, почему тогда экономика наша растет? Внутренняя инфляция нету. А, Что-то Отвечу плохо тебе. Живут. Нету. Э, как, ключевую ставку Российский банк, Центральный банк, за последние два года поднимает уже в 20 раз. Э, до начала войны ключевая ставка в Российской Федерации была... Есть Давай сейчас загуглим, посмотрим, почему... С тобой согласен. Давай, смотри. Даже не можно э, не будет, я с тобой согласен. Ключевая ставка Центрального банка... Если не ошибаюсь, России. сейчас 33%. Ой, Экономики у вас 18 процентов. Какие еще 33 процента? Я просто понимаю, что ты в экономике чуть-чуть не шаришь, потому что если бы ты шарил, ты хотя бы, ты хотя бы знал бы, какая ключевая ставка и от чего она зависит. Ключевая ставка вчера, да, не, не вчера, неделю назад походу. Вы подняли еще раз. В 16, а, о, есть, нашел, смотри. До того, как вы в Украину, ключевая ставка у вас была, вот она. 8 и 5. На данный момент она уже находится на уровне 18. Это во-первых. Во-вторых, когда ты говоришь, что у вас нет инфляции. Инфляция... А можно сразу вопрос ввечить. Почему растет курс доллара к украинскому курсу? инфляция в российской... А, это за 2023 год. Сейчас найдем. Уважаемый, я, я, я слышу, и, ты, и мы сейчас обсудим с тобой экономику Российской Федерации. Так, около 7% инфляция. 7, а, вот, 8% у вас инфляция. То есть, инфляция у вас есть. Экономика растет, занимает четвертое место, но уровень жизни граждан Российской Федерации не растет. Об этом также говорит та же самая статистика, которая... Определяется как российским Росстатом, так и другими э, этими компаниями по анализу. Экономика растет, государство. Но она никаким ни, ни, ко, образом не, не, она не влияет на уровень жизни граждан Российской Федерации. А должна была бы влиять. Знаешь, как это работает? Вы продаете по дисконту нефть, получая сотни миллионов долларов или миллиардов долларов э, прибыли. Но в это же самое время из-за санкций у вас растет, это все у Давай вас растет все ключевая понимаю. ставка. Банк продает свой внутренний резерв, золото, валюту и так далее. Вследствие чего появляется инфляция. Идет рост цен. А зарплата российская и пенсия не догоняет рост вот этой э, инфляции. Вследствие чего... Денежку то вы получаете, ваша власть, а народ нет. По поводу Украины, ты мне задал вопрос, почему доллар растет, правильно? Так как в Украине экономика не работает на все 100%, и очень большое количество тех денег, которые есть в Украине, идут на войну, плюс дополнительно Украину стимулируют симули союзники, доллар не может стоять на месте, потому что у нас есть проблемы с экономикой, и мы это не скрываем. Доллар А растет. вот объясни мне еще один такой вопрос. Ну, как бы ты шаришь в эту сети ты... слушай тебя. Ну... А то, что денежные средства даются, ну, третьими странами, по ленд-лизу, я так понимаю, по... военная техника, ну, как вот, допустим, вам даются там, там, Франция, там, Германия, Соединенные Штаты... кредит. Старты, кредит. Там... Долгосрочный кредит. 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 То есть это придется все обратно отдать. Кредит, смотри, кредит может получить или человек, или государство, если у него есть хорошая кредитная история. И человек, который не, ну, дает ну, что-то... Просто кредит. вопрос. Я, я закончил. нужно будет потом отдать? Понятное дело. Так же, как и делает Российская Федерация, которая сейчас должна около скольки? 200 миллиардов долларов, да? Какой внешний, я долг, россий... Какой внешний долг Российской Федерации? Давай он... сейчас посмотрим. Он, наверное, он, я он наверное, намного больше, чем украинский внешний долг. Внешний а, долг. Отвечу России. тебе, почему Украине дают э, кредиты. Потому что уверены в том, так. что Украина их выплатит. <laughs> вот именно поэтому и дают. Уверены в том, что государство будет существовать, это во-первых. Во-вторых, экономика Здесь долг будет России остаться. федерация составляет на 1 января 2023 года 385 миллиардов долларов США. А сколько в Украине, посмотри? А, внешний долг по России удаляем. Украина. Украина. Сколько сто? Внешний долг привел в США 14 и 59. Не, это за какой год? Ну вот то, что прям сразу вышло. Не-не-не, ну, а там, не, там... Не, там больше. Там намного больше в Украине. Видишь, а как вы будете отдавать эти деньги, если у вас долларов нету? Я не знаю. Тебе виднее. Ну смотри, ты же экономик, ты же финансист точнее. Я не финансист, так вот даже не говорил. Запомни раз и навсегда. К вам пришел Китай. Китай будет полностью контролировать весь ваш рынок. И так как у вас нету конкурентов, цены они будут а, сами о. устанавливать. Китай будет решать. И это проблема. Потому что государство, которое не привлекает инвестиций, не привлекает других игроков, имеет в будущем большую проблему я тебе сказал, должна главным была? конкурентом. Еще раз, что говорит? Сколько я тебе сказал, Россия должна была? 114 миллионов? Россия или Украина? Россия. 114 миллионов ты сказал? Я сказал около 200 миллиардов, ты сказал мне 364 миллиарда. Но там 22, меньше. 22 запятая семьдесят пять миллиардов долларов это за какой год это за 20 за двадцать второй год это внутренний долг или внешний или внешний я не знаю я просто за тебе цифру озвучу я не знаю внешний или внутренний интересуйся прочти пожалуйста чем грозит один игрок на рынке и, все. и прочти, как китайские бренды за полтора-два года подняли цены на автомобили, которые они якобы заменили на э, Volkswagen, Porsche, BMW и так далее, как они подняли на 35% стоимость на покупку автомобиля. Все, летим дальше. Давай, пока.